Мама, я пішов гулять. А ти покушав? Мама, ну мені не 12 років, мені 30 лет. Вот що не 12, а 30, это в 12. Ты мог пойти и не кушать. А в тридцять надо кушать, потому що неизвестно, когда ты вернешься. На котлетки. Мама. Все, я пішов. Мусор винеси. Не поняв. Ти що, викинула мої солдатики? Віталік, вони вже завелися черти. Та То правильно, тому що це мертві солдатики. Вони погиблі в битві під диваном. Віталік, мої солдатики, тобі вже 30 років, тобі жениться пора. Подивися, скільки прикольних тьолочок гуляє вокруг. Наприклад, Надя. Мама, бабі Наді 70 років, і вона прикована до постелі. Зато гулять не буде. Значить, А вот ты мне в ближайшее время женишься, что будешь пару внуков, иначе я перепишу квартиру на сосед. Привет, Виталий. Привет, сосед. Виталий! Чего так делаешь, голод арбуз? Натася, Таша, Натасенька. Як же ж він її любить? А вона його тьху, за лоха тримає, як чмошника якогось. Так він же такий є. Ну, в принципі, да. Ой. <реш> Привет. Можно? Привет. Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталий Катебек. Марина, Воля, Боже, Света, Катя. Ты не обидишься, если я тебе скажу, что мне нравятся парни в хорошей физической форме? Конечно, обижусь, поэтому лучше так не кажи. Ну, я уже сказала. Так ты что, получается, нет? Ну, получается, да. Да? В смысле, нет. Мне нравятся крепкие, потянутые парни. Вас, тёлочек, не поймешь. То да, то нет. Сами не знаете, что вы хотите. Привет. Меня зовут Виталик, а ты тренер? Здравствуйте, да, я тренер. Я хочу быть академическим. Таким же мощным. Не, губернатором Калифорнии. Шутка, шутка. Я дуже хочу сильно нравиться тёлочкам. Вот, чтобы я подходил до тёлочке в парк, только открывал рот, а она уже сказала «Лена». <свят> чтобы я в раз открывал рот, а она сказала «Можно и ко мне?». <свят> То есть, э, я не понял, у вас проблемы с тёлочками? Нет, это у них проблемы со мной. Они не могут разглядеть во мне мачо. <свят> <свят> ну, честно говоря, и я не могу рассмотреть у вас мачо. Ну ладно, ну ладно, идите, переодевайтесь. На концерте Мадонны, кстати. Ну и Ну она такая молодец, спаси не прыгая, как коза. А она, между прочим, твоя одну водка. Нишо. Не шо, а спорт и молодой любовник. Она понятно. Только угу. в нашем возрасте... Уже проблемы со спортом. Да-да. Надеюсь, тут никто ничего не вкрадет. Привет. Можно я с тобой познакомиться? Меня зовут Виталик, а Стас. А можно я буду называть тебя Стасик? Если ты будешь называть меня Стасиком, я сломаю тебе руку или ногу или руку и ногу. Понял? А я знаю, где в женской раздевалке дырка. Да. Если я что-то хочу увидеть в женской раздевалке, я просто захожу туда. А возьмешь меня в следующий раз с собой? Я пинок или возьму? Да. Ну что, давай начнем с гантолей. Давай возьмем по 10. Ага, предлагаю по 50. Сколько? Ну, по 50 для храбрости и начинаем. Запомни, алкоголь враг спортсмена. Бери десятку и делаем мышцы груди. Нашу мини грудь я что тёлочка? <свы> ну тогда мышцы пресса. Не, я думаю, что у каждого нормального мужчины должен быть маленький животик. Когда тренируем кисти рук. Ну и деца вы бачили, чтоб телочки обращали внимание на кисти рук. А на что, по-твоему, обращают внимание телочки? Послушай, упражнения для задницы есть, но в твоем случае они до задницы. О! Хорошо, Стасик, давай, давай. Привет. Ты что, новенькая? Да нет, я здесь вообще-то как уже полгода занимаюсь. Молодой человек, подайте вам ту гантельку, пожалуйста. Извини, малыш, у меня есть дела поважнее. Пока. Тасік, що ти сидиш, подай дівушки гантель. А ти знаєш, що у Сережа з третього парадного? 42 сантиметри. М -м -м. Надо узнать, що він делає сьогодні ввечері. Дурненька чи що? Я про біцепс. Ну і я про біцепс. Давай все. Все давай. Давай, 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 все висайте. Ща. Давай, давай все. А больше нет. Хорошо. Ну что, кто есть смелый, кто поднимет? Нет. Слабаки. Молодой человек. Что же вы так неприлично откровенно смотрите на то, как я делаю это упражнение? Не, девушка. Это вы неприлично откровенно делаете это упражнение. Можно билеты продавать. О, торбешница приперлась. Ой, ой, была на рынку, так две последние гантельки отхватила. Ты что, культуристка? Я хочу грудь собі підкачати. Ай, Богдановна, на твоїм грудям уже нічого не поможе. Ну, може, хочу частковому понравитися. У частковий доктор чи Обоє. Глубже спинку, глубже. Попу выше, хорошо. Стараемся, девочки, цаж, для фигуры все. Для фигуры. И вот так ножку треба выше, молодец. Хорошо. Да-да, конечно же, на следующей неделе начинаем тренировки. Девочки, работаем, работаем, работаем. Активнее, активнее, активнее. Ну тошенька, попу-попу, повыше попу, молодец, умничка. Маденька, тянем ножку, тянем повыше, спинку прогибаем. Умничка, молодец, хорошо. Ага, у нас новенькая. После тренировки зайдешь ко мне в коптерочку. Повезло тебе. Он не всех к себе зовет. Ще непонятно, кому повезло. У меня секса дольше не было. Ну, ну чёрные, чёрные обои, белая посуда, нас в двое. Что мы откуда? Откуда? <реклама> mm. Ну, конечно, лучше наше, чем это мудонно. Хоть слова понятны. <реклама> <Ой>. <реклама> трошки по батьев, трошки по другам. Я люблю спорт. Привет. Можно с тобой потренироваться? Mm. Ну дай пару раз сёрбну, чё ты? Давай. О! Стасик! Здорово! Слышишь ты? Я предупреждал не называть меня больше Стасиком. Я не помню, уже и предупреждал. Давай выпьем руку. Я не пью чай, я собой принес. Стасик, мне кажется, что тебе уже хватит. Ты уже накачался. Mm -hmm. Виталик, спортзал, это фигня. Вот. Таблетка утром, таблетка вечером. И через год ты Шварценеггер. Ух ты! Скажи. А какие-то побочные эффекты с этих таблеток есть? Практически нет. Только от этих таблеток память ухудшается, и секс не хочется вообще. Что? А, мне это все равно не грозит. Мне секса хочется всегда. Лена, привет. Тренер, мне надо опять крепких парней. Зачем? Я выпью и хочу помахаться. Вон из спорта. Э -э, -э -с -с, Спокойно. Я, между прочим, в детстве ходил на карате. И сейчас буду в пасты и потерять сознание. Вон из спорта! Качок виси. Иди! Аминокислоты, анаболики, добираем протеина. Бабушка, а в тебе анаболики свежие? Виталик, только в лаборатории. На, пробуй, пробуй, солнце. На, на. Меня? <реш> ну мы тут -то с тобой два месяца назад по парку бегали. Не знаю. Может быть, не помню. А, ну ты так изменился. У тебя такие руки, такая грудь. Может познакомимся поближе? Мне это не интересно. Мы не пора, на тренировку. Пока.